О, Володька, я не вірю своїм очам. Ти сів за книжку. Я за вкрадений трактор не сів, я за спалений клуб не сів, так що за якусь книжку я Танька не збираю загриміти. А я вже подумала, що ти взявся за читання. Як каже, мій друг, який працює на митниці, не вір всьому, що бачиш, і пу, перетворив партію мерседесів на партію Жигулів. А взагалі то я думав, може якась заначка тут чи що. Батько, не позор мене. А, чесно кажучи, така халупа, правда, Танька? Ой, в порівнянні з твоєю, то взагалі палац. Е, Танька, ти їх не порівнюй. Вони в різних вагових категоріях. Так само, як порівнювати, я не знаю, кличка старшого і з молодшим. Робертом Дауні молодшим. <плес> Ого! Нічоси. Я думав, що крім нашого клубу Патіфон вже ніде не працює. Просто в Лєнки колишній хлопець був діджеєм. Ти маєш колишній? Чи по цьому він пішов на пенсію? Да? Чи помер від старості. Ха. Опа. А це що таке? Якщо антенна до телевізора, то трохи завелика. Якщо до телефона, то трохи замала. Бочка, це масажер. Ним можна масажувати голову чи спину. А. Та все тільки нормально. А. Я то я до своєї спини вже мобільним телефоном дотягуюсь. Ух. Дивись, скільки кругом тут всякого барахла, а? Я ти кажу, що в мене його багато. Годька, заспокойся, це все стильні і вінтажні речі. Я не заспокоюсь, Танька, поки не буду знати, де тут найближчий ломбард. Бо мені туди здається, треба зробити дві-три ходки. Вотька, не позор мене! Родька, це не місце. Вотка, ми знаходимося в і так, що? Так що розслабся, і почувай себе як вдома. Як вдома? Так, як вдома? Нема проблем. Человек – это то, что он ест. Ну, здравствуй, Желебон. А ты знаешь, что красители и химикаты – это первая палка в колесе здорового образа жизни. Поэтому я готова вас спасти и научить правильно питаться. Основной принцип любой диеты это не есть острого и жирного. Поэтому ты, остряк, можешь быть спокоен. Записывайте. Правильное питание базируется на трех основных продуктах. Фейхоа, топинамбур и карамболь. Знать бы еще, что оно такое. По глазам вижу, да? Вы думаете, я буду на вашем заводе как дешевый алкоголь? Мол, взяли и взяли, да? Но я хочу вас предупредить. Диета – это залог красоты. Вот знаете, сколько у моего знакомого было девушек? Ноль. А женщин – Сто. А вы говорите, работа в собесе не дает плодов. Поэтому, если есть цветную капусту, да, то грудь тоже цветная вырастет. И, конечно же, я знаю, как решить проблему двойных подбородков, да? Нужно на законодательном уровне объявить их запасными. А, кстати, я сама недавно сидела на диете, да? Первые несколько дней, конечно, было сложно держаться, но потом я снова начала жрать и стало гораздо проще. Володька, ти прям як злий джин. Якщо виконаєш бажання, то зробиш так, щоб воно вилізло боком. Твої бажання, Танька, мені теж так боком вилазять. А тоді, як ти свіжих ягід захотіла, я мало в болоті не потуду. Я тебе посилала за ними на базар, а не в ліс, а гроші пропити. Що ти вирядився, Володька? що шо, Шов, в чому вдома ходжу? І сиджу, і лежу. Лочка, ти що за що до нас прийдуть гламурні гості і запросить на модну вечірку, ти ж мене опозориш на весь Ой, Танька! вестерноплі! Перший раз чи що? Крім того, так як ти мене позориш, в мене точно не вийде. Так, встав швидко і пішов, вдівся. Вже встав. Там в шафі підбери собі речі. Лишилися Ленкиних колишніх бойфрендів. Вже пішов. Шуруть. Я не буду доношувати речі після когось. Ти так їх постійно носиш із секунд-хенду. Я просто думав, що фірма така секунд-хенд. Секунд Походу, Танька, бойфренди так тікали від Ленки, що зранку весь свій одяг лишали в неї. Боже володька, я просила тебе вдягнутися, але не все зразу. Як то кажуть, танька, покажи мені свою шафу, і я скажу, яка ти Лєнка ну, не винна, що їй не щастило з хлопцями. Я тебе прошу, то пацанам не щастило. Мало того, що в них проблеми з одягом, а тут ще Лєнка так все, забули про лінком. Можеш піти передітися в свій звичайний одяг. Але чур я оцей одяг, заберу до себе додому і повішаю на пугало, щоб ворони лякалися. Володька, я тебе прошу. Після того, як твої ворони бачили тебе після дискотеки тверезим, їм вже нічого не злякає. О, щоб принаймні не розслаблялися. І за що я тебе тільки люблю? За те, що танька в мене є Подивись. Смак, а? Так. І нюх, походу там щось горить. І все, Володька. Почему все люди на заводах толстые? Потому что промышленность стоит. А знаешь, не все должно быть смешно, толстячок. Нужно иногда просто донести информацию. Вообще полнота не обходит стороной даже знаменитостей, да? Вот видел Сергея Жукова? Так он даже группу свою назвал «Руки вверх», потому что ручки-то уже не опускаются. Овощи – это жизнь. Однажды мне спасла жизнь редиска. Я ее столько продала, что смогла вернуть долг сербской мафии. И я сказала все, да? Начинаю новую жизнь. Но только допью весь вискарь. Ну ладно, да, это все лирика, перейдем к делу. Я хочу вам предложить действенный способ похудения, да, раздельное питание. Все просто. Я ем в ресторане, а вы в нем не едите. Диета, это же элементарно. Вы просто не знаете азов, да? Вот ты знаешь, что брюссельская капуста это на самом деле маленькие зеленые овечки. Нет? Вот и живи теперь с этим. Я вам перезвоню. А позвал я тебя, Валера, вот почему. Вот скажи мне, какой сейчас у нас год? Ну так, 2014 Правда? Да. А я вот думаю, 1937 не, не, не понял, да. Михаил Иванович. А я тебе объясню, Валер. Потому что милицейский беспредел у нас в городе творится. Понимаешь? Вот скажи мне, зачем ты Дом культуры этот горячий фея закрыл, а? Так как же это, этот стриптиз-клуб? Ну, что? Сегодня ты по своей прихоти, понимаешь, стриптиз-клуб закроешь, завтра в школу, а послезавтра что, детский сад? Ты что вообще творишь, сатрап? Михаил Иванович, они находятся в жилой зоне. Музыка громко играет, народ возмущается. Это нарушение общественного порядка. Вот ты, Валера, милиционер со стажем. А мелкое хулиганство от культурной программы отличить не может. Это же музыка играет для жителей всего района. Причем бесплатно абсолютно. А? Михаил Иванович, О. они же там всем интимные услуги предлагают. Все же... Скажешь, что же интимные услуги. Это они выполняют программу горсовета нашего по улучшению Валер, демографической ситуации в городе вот так вот. Михалай, там еще круглосуточное казино функционирует. Они там целую ночь в карты шпилят, потом в автоматы играют, как здесь. Значит, объясняю, Валера, вот специально для тебя. Никакое это не казино, это филиал нашего института статистики. Да-да, <свы> там специально обученные сотрудники каждую ночь, Валера, не спят. Подсчитываю, какова вероятность упадения там красного и черного, там, двух пар, там, трех вишенок, понимаешь. Да, что я тебе все это объясняет? Это наука, Валерий. Ну, я. Все, давай, иди, не зли меня. Ага. Давай, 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 не мешай. Я Работу. понял. Я понял, до свидания. У -у -у. До свидания. Да, и лапы свои от горячей феи забери. Что ты? Какого? Горячая фея. Гриш, вы с первого раза затушили все свечи. Да у вас нелегкий, у вас огнетушитель. Не, может, я что-то не знаю. Но их же надо было зажечь. Шура, у меня через год еще раз будет день рождения. Так что мне теперь, каждый год покупать новые свечи. А. Кстати, Гриш, очень интересное решение. Обычно торт выносят в конце. А тут мы с него начали. Да потому что всегда в конце вечера гости не хотят есть сладкое. И торт остается имениннику. А на моем дне рождения мы начнем с торта. Чтоб не осталась фаршированная рыба. Так, а что мы сидим? Пришло время для тоста. И чтоб он прозвучал официально, я прочитаю его с бумаги. Если ты молод душой, красив и современен, приходи на выставку «Современное искусство» в Одесский дом офицеров. Ну, с днем рождения. Шура, вы как слепой грузчик на привозе. Вы ж не знаете, зачем и что вы несете. Кстати, я решил, что сегодня мы не будем просто есть и пить. Да мы тут особо и не едим. Шура, да когда вы уже наедитесь, а? У нас же будут конкурсы. О, О. отлично. Тогда я принесу дедов на ган. Будем играть в русскую рулетку. Зачем вам пистолет? Пойдите на вокзал и купите там беляж. Там тоже шанс 50 на 50. Гриша, а что он подарила на день рождения тетя Циля? Это а, да тоже что и в прошлом году, и 25 лет назад. Мама подарила мне жизнь. Она сказала, что это самый ценный подарок сына. Да, надо было с тетей Цилей скидываться. Ну да ладно, Риша, а как вы думаете, что мы с Шурой подарим вам? Ну я не знаю. Подождите, подождите, я вам подскажу. Это то, что вы сами себе никогда бы не купили. Банка черной икры? Эх, почти, почти очень близко, Гриша. Внимание, мы дарим вам сертификат на прыжок с парашютом. Вот, пожалуйста. Ух ты! Мама! Ребята подарили мне прыжок с парашюта! Гриша, я, конечно, знала, что ты хотел жить отдельно. Но неужели ты думаешь, что в травмопункте mm. тебе будут так же вкусно готовить? Тетя Циля, что вы делаете нам беременную голову? Мы поедем вместе с Гришей и не отстанем от него как-то цыганка на вокзале. Давайте, кто мы поедем? На коня. Пап, здорово! Привет, сынок. А что, грустный такой? Небось, опять? За деньгами? Да с чего ты взял? Ну а как? Ты ж ко мне с другими просьбами уже... Тебе сколько лет? 26! О, уже как 20 лет не обращаюсь. Ой, пап, мне вообще деньги твои не нужны. Ты мне лучше скажи, где у нас это, документы на дом лежат, а? На какой дом? На наш? Ну, понимаешь, короче, это уже не совсем на наш. Не понял, а ну, рассказывай, а что ты опять вляпался. Блин, да что рассказывать? Я, короче, на секундочку в казино зашел и вот. Ты что, наш дом проиграл, что Блин, ну кто знал, что все так получится Я когда играть начал Мне первое время вообще бешено фартило Я, короче, за час 200 штук всего проиграл Вот, ну а потом, короче, черная полоса Настала и вообще, блин Да как ты мог? На, жду Пап, ну прекращай, я так уже все понял Я осознал свою вину, я понял, что я был неправ Да? Ну хоть какой-то урок для тебя будет Ага, пап, вообще огромный урок Я понял, что красный Это не мой фартовый цвет а кстати, когда этот дом поставил, понял, что еще и черный, не мой, фартовый цвет. Господи, да где что ты так играл? -то? А я не помню. Короче, такое заведение прикольное. Короче, это такая маленькая теплая, короче, телочка с крыльями. Не помню, как называется. Ну это. Горячая фея что ли? Вот точно, горячая фея. Слава богу. Еще, значит, не все потеряно. Алло. Валера, значит, забудь все то, о чем мы с тобой говорили, и закрывай эту горячую фею к чертовой бабушке. значит почему? Слишком дорого она. Городу нашему обходится. Все, давай. О, пап, слушай, раз все так прикольно разрулилось, все это, может мне новую тачку купить? А то я понял, что зеро тоже не мое самое фартовое число. Так, а ну пошел вон отсюда. До свидания, крахобор. Если мама увидит мою руку, она меня точно убьет. Не переживайте, не убьет. Вы лучше подумайте, как мы будем праздновать ваш второй день рождения. А, так у меня еще остался торт. Посмотрите, лучше значит еврей. У него даже второй день рождения совпал с первым. Слушайте, хватит уже ваших шуточек. Давайте лучше подумаем, что мы скажем маме. Гриша, сыночка, я слышу твой голос. А, значит, ты можешь рассказать маме, живой а -а -а. ты или нет? Тихо-тихо-тихо, Гриша. Подождите, давайте я сначала позвоню своему другу в больницу, узнаю, сможет ли он сделать нам скидку. Потому что когда тетя Целя узнает всю правду, то гипс понадобится нам всем. А -а -а. И что вы предлагаете? Я же не могу врать маме. Гриша, почему ты шепчешь? Что эти изверги с тобой сделали, а? Тетя Циля, это не мы, это инструктор. Гриша не хотел прыгать с парашютом. И когда они его выталкивали, они сломали ему руку. Сурак! вам давно пора сходить к портному. Зачем? Чтобы он заштопал вам эту дырку под носом, которую вы говорите все, что надо и не надо. Слушайте, а что это она притихла? А? Она, кажется, спускается. Я сосед. Да. Я домой. Разрешите. Украина! Украина! Здорово, Олежа! Че возле барной стойки трешься? Че не за стол? Вот ты и ответил на свой вопрос. Походу, кто-то выпустил кроликов Хью Хефнера. <свист> Блин, у меня сейчас челюсть, как у волка из мультика, отлично. <свист> Короче, Олежа, надо быстро действовать, пока кто-то не пересек наш фарват. О, -о, -о. если у нас план, мистер Фок. <свист> Конечно, по спорту. Но не включает в себя путешествие вокруг света за 80 дней. Мы будем делать это мгновенно. Здорово! Лон пожалуйста. Че задумчивые такие? М? Отстаньте, незнакомая нам женщина. Сегодня мы с вами не тусуемся. <свист> шла к вам с аналогичной информацией. Вот лак, лузеры. Девчонки, привет! <laughs> Блин, что за фигня? Она их что, знает? А да, ты догадливый. Блин, и как это называется? А это называется временный попадос. Ну а теперь наш план носит название Славик Макарчук. В смысле? А, я не сдамся без бою. Так, ну первым делом мы пульнем смс-кой в Юльку. Окей. Okay. Отправь. надо? Юлюк, А откуда ты знаешь этих красоток? А это мои подружки. У одной из них завтра свадьба, а сегодня девишник. Жака, минус одна. Как раз остается две. Так, Юленька, давай быстро знакомь нас с ними. Кого? Тех, кто недооценивает мой профессионализм и не выплачивает мне премии. Ладно, будьте оценкой премии. Давай только быстрее знакомность. Ну, мне бы еще зарплату поднять. Тебе бы губу с пола поднять, а то люди подумают, что это красная дорожка, ведущая в клуб. Имей соль. Ладно, ладно, пошли. Чего вы без меня делали? Девчонки, знакомьтесь. Дай Боже, куми, ваші палаці? Куми, ви що тут за табір для бойскаутів організували? Ну, що а? Це бойскаути. <гум> Чу це? Просто е, погода дуже хороша. от. <гум> да, я Вирішив е, свіжим повітрям подихати, от. Та, <гум> сказати, е, з природою поспілкуватися вирішив. Куми, ви ж недавно спілкувалися з природою. Забули, а? Якби в ліс ходили дегустувати самогонку Маруськи. Що не вірите? Ні. А оце вам прямий доказ. Я сумку навіть собрав, щоб у поход піти. То давайте подивимося, може, а? Які ви речі взяли для виживання на природі, так сказати. Так, то що в нас таке? Хі -хі -хі -хі. Костюм з випускного, да? Да. Ні, ну на природі без нього ну взагалі, ну ні я. Взагалі ні я. А? В ньому дуже тепло, до речі, спати на природі. Ха -ха. Доказано випускним. Ай, кула, кула. Так, тут що? Паспорт. Ха -ха. Дайте вгадаю. То для того, щоб костер розпалювати. да? Вам вже в магазині пиво, в принципі, і без нього продають. Куме, це для самозахисту. Ага. Я фотографію свою показую диким тваринам, щоб вони боялися. Ха -ха. Ха -ха. Ха -ха -ха. Да. А якщо вони не бояться, то в мене є друге оружі. Фотографія ринкної мами. <рігаля> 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 Ладно, Кубе, давайте подивимося, що. Кубе? Що? Це що? Футбольний кубок? Так я не зрозумів. Бо що жінка з хати вигнала? Що? Що? Я сам кого хоч з хати візьму пф, і виганю. я Не мужик, що я лох какой, я не поняв. Юрчик! ти мені ще покричи, я швидко твій палаточний городок переселю. Мужик він. Ми ще й пікардами глушити. Так або воротяки позакривали. Або я тобі таку пікарду вночі в палатку кину! Mm. Ну вы, Что? Ну, а вы чем занимаетесь? А мы девчули, начальники Юли. <свят> а, что простите смешного? Mm -hmm. Ну Юля говорила, что ее начальники жадины. Не, ну это раньше так было, <свят> а теперь они изменились. Премию мне выписали, зарплату повысили. Или не повысили? Повысили, повысили, повысили. Mm, Так вы, оказывается, щедрые? Ну, это не единственное наше достоинство. Девчонки, давайте это, коктейльную вечеруху замутим, а? Мы не против. О! Официант, пять коктейлей. Алло, а я? Шесть. Хочу напомнить вам, что каждый двадцатый секс на пляже у нас бесплатный. О, спасибо, Марго. У меня тост о, о. за твою свадьбу. Ты сделала то, о чем мечтали мы все. Надеюсь, каждая из нас встретит вскоре своего не жадного и симпатичного мужчину. Ура! серьезными намерениями, да? Это редкость. Можно сказать, нам повезло. Кать, возможно, и на нашей пивишке как скоро погуляем. А то. Секундочку, извините. Олежа, а походу мы попали в врага. Предлагаю вступать. А как же наши инвестиции? Да черт с ними. Я слишком молод, чтобы выбирать между женой и Xbox. А это, считай, Даня Орде, ее хитрому хану. А, Девчонки, тут такая ситуация вышла. Ну, увы, но... Да пофиг, в общем. А что, все логично? Девичник без парней. А на деле, как и обещала с меня. Ну, давайте. Слушайте, кумы, что все дело так затянулось. Треба какой-то конфликт Закінчувати. Я пропоную такому. Я піду до яринки, поговорю з нею, а ви тим часом придумайте якесь оригінальне вибачення. Окей? Дай Боже кумцю! Здорову! П'ятниця. А що п'ятниця? Сьогодні середа. Бо ви куми кожної п'ятниці, тому робінзону продукти носите. А у мене все добре. Он бачите. Сільчика лагоджу, чоловіка в шхаті немає. А як там, до речі, поживає самопроголошений мер палаточного містечка? Ну, якщо чесно сказати, то так не дуже. А от я, може, би його би і пробачила би, якби він переступив через свою гордість і якось оригінально вибачився. Юрчик скотина! Ну все, ноги твої більше в цій хаті не буде. Кунь, чекайте, не тільки камінь. Тут вам записка, кудь. Моя прекрасна Яринка. твої очі сяють яскравіше, ніж 1 мільйон 843 тисячі 423 зірки, які я спостерігаю кожної ночі волосся таке світле і тепле, як проміння сонця о 3 годині 17 хвилин. Пусти мене, будь ласка, додому. Тим більше судячи з кількості матюків, які тут пролунали, ти відбила молотком вже всі 10 пальців. І допомога тобі не помішає. А, от бачиш, Юрчик, можеш, коли хочеш, боже. Який ты у меня хороший. Украина, Украина.